Всем привет, ребята! Я сегодня буду играть в Майнкрафт. Сегодня я буду делать постройку. Вот я подготовил такое место. Короче, я делал два флага от двух ютуберов. Вот такой вот флаг, брутальный. И вот такой вот, флаг смерти. Короче, блин, садится. Делаем вот так вот. Так. Потом вот так. Вот так два друг друга. Потом. Так, потом, что потом? Вот так вот можете сделать. Как хотите. Опа. Так, вот так. Вот так. Так, теперь верхняя часть. Вот так вот. И чуть-чуть разрушенную сделаю. И теперь можете ставить любой флаг, какой вы захотите. И вот. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки, если вы хотите построить такую вот постройку в Майнкрафте. И спасибо, что смотрели. И пока.